Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие зрители, меня зовут Ольга, и сегодня я сделаю расклад на вашего мужчину. Давайте посмотрим на его откровенный ответ. Чем вы его зацепили? Что у вас есть такого, чего нет у других женщин? Что его будоражит, что его возбуждает, что его к вам тянет? Загадайте, пожалуйста, на себя, загадайте, пожалуйста, на мужчину. Представьте его, назовите по имени. Ну и так и спросите: мой милый дорогой, скажи, чем я тебя зацепила? И пусть нужная и важная информация вам, мои дорогие хорошие, обязательно откроется. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Ох, как хорошо показали. Смотрите, как вы его держите. И держите, и поддерживаете. Вот ни одна женщина до вас никогда этого не делала. Вы его ставите как будто бы чуть повыше. Ну, типа вы ему говорите: да, я знаю, я в тебя верю. Ты сильный, ты мощный, у тебя все получится. Но при этом, если бы вы его не поддерживали, либо не подталкивали, он бы упал, он бы и шагу не смог ступить. Ваша вера в него, ваше умение его поддержать — это прям как золото. Да? Это лучшая как награда, ценность. Это то, чего этот мужчина никогда в жизни не имел. Даже его родные родители ему этого не давали. Даже самые лучшие друзья не могли его поддержать именно так, как поддерживаете вы. Никто не верил в него так, как верите в него вы. Вы прям, да, вы точка опоры, вы стержень, на который этот мужчина опирается, и он знает, что без вас он точно упадет и никому не будет нужен. Никто руки не подаст, никто такого для него не сделает, что делаете вы. За это он чрезмерно благодарен, и это прям очень сильная связь, которая между вами сформировалась. Девочки, там неважно, чувства, страсти, это все и приходит, и уходит. Ну, как бы все взрослые женщины понимают, да, что страсть, она там долго не живет. А любовь, она тоже со временем начинает притупляться. А вот такая связь, да, такая поддержка, она ценнее всего на свете. И ваш мужчина достаточно мудрый, тот, которого вы загадали, для того, чтобы это осознавать и принимать. Это то, что сейчас у вас происходит, и то, что будет идти вместе с вами по жизни. Здесь в корне показан момент вот открытия, да, когда вы для него стали открытием. Во-первых, он никогда не видел таких смелых женщин, как вы. Вы очень смелая. Вы никогда не полезете за словом в карман. Вы никогда не будете там, не знаю, в углу прятаться, стенку подпирать. Вы очень громкая, когда вам это надо. Вы умеете за себя постоять. Вы не пройдете мимо какой-то несправедливости. Вы умеете и защищаться, и защищать. Вот что-то такое произошло в момент вашего знакомства, либо чуть позже, когда вы познакомились, что он смотрел на вас с открытым ртом, и он не мог отвести своего взгляда. Вы то ли с кем-то выясняли отношения, то ли вы себя защищали, либо кого-то защищали, может быть, какие-то права свои отстаивали, либо чьи-то права отстаивали. И он смотрел и думал: Господи, ну это же амазонка, это же такая женщина редкая, да, на миллион одна, может даже на миллиард одна. В принципе, не видел. Он таких, как вы, не видел. Ему то ли какие-то жеманные дамочки попадались, либо такие, знаете, наигранные, либо скандалистки были. А вы ведь нет, вы просто умеете себя защищать, вы умеете, ну, вы борец, да, вы умеете бороться и побеждать. И это очень сильно на него произвело впечатление. Может, даже с ним вы ругались, защищая себя, либо кого-то защищая, что-то ему доказывая. И он такой: ничего себе, вот она смелая, вот она какая необычная, огненная. Вы ему прям вообще огненной показались. Следующий момент, который для него был открытием, это то, что вы какая-то, вот на его взгляд, везучая. Возможно, вы и не везучая, да, самая обычная, но вы умеете ставить цели
и вы умеете их добиваться. А в его понимании, в его глазах это как везение. Он такой, ну как так? Ну она же женщина, ну какую карьеру она может сделать? Да не может. А вы берете и делаете. Он такой, ну ей повезло. Ее небеса любят, ей повезло. То же самое, там какой-то вопрос, какая-то проблема. Вы себе ставите за цель решить ее, да, и мужчина такой, да ты что, никто не может решить. А вы идете и решаете. Он такой, ну ей повезло. То есть он вас посчитал очень такой фартовой, везучей женщиной. И у него даже крамольные мысли были, что вдруг она и меня научит, да, либо вдруг я буду рядом, и мне немножко ее везение передастся. На самом деле, да, ему передалось, но передалось ему, во-первых, потому что вы его выбрали, а во-вторых, потому что вы его учите, да, вам с неба не падает, вы всего этого сами добиваетесь. Ну и он считает, что типа это везение, а вас он очень фартовое видит и считает. Дальше, девочки, самое интересное, ваши внешние данные. Вы все разные, кто-то кругленький, кто-то очень худенький, да, это не важно. Важно, что вы вот прям идеал этого мужчины. Если вы очень худенькая, ну, вся такая вот прям спортивная, худенькая, то этот ваш мужчина, он именно любит все ваши формы. Если вы, ну, с округлостями, да, ну, немножечко там себя считаете с лишним весом, на самом деле это, наверное, не так, но вот мужчине очень нравится, и он так прям балдеет, он смотрит на вас, думает, ах, какая она аппетитная, какая же она прям конфетка, да, так хочется ее, всегда хочется ее. Но опять же, вот как идеально сошлось, да, ваши формы, его предпочтения. И тут он такой, о, душа разошлась, да, глазу порадоваться можно, ну и рукам, соответственно, и всему остальному. И еще вот конкретно мужчина подчеркивает, что вы очень горячая. Возможно, это имеется в виду интимная, да, интимная жизнь, что вы там прям горите, вы очень страстная любовница. Либо, в принципе, да, вы такая вот сама по себе кровь с молоком, очень горячая, и у вас прям как огонь по жилам бродит, не кровь, как у обычных женщин, людей, а именно огонь. Вот какой-то огонь он у вас чувствует, его этот огонь очень сильно возбуждает, но с другой стороны побаивается, да, что он сгорит в вашем огне. Но настолько вы горячие можете стать. Горячая штучка. Так, еще. Его всегда поражает ваша загадочность. Вы очень загадочная женщина, вы, может, даже к этому не стремитесь, вы об этом не думаете, просто живете, как живете, да, ну такой у вас характер, такие у вас манеры, так вы себя реализуете. А вот ему кажется, что вы очень загадочная, и он все время пытается вас изучить, да, кто вы такая на самом деле, что у вас там внутри. И вот каждый раз вы его удивляете, и каждый раз он в шоке, он с открытой этой челюстью, которую очень сложно закрыть, и он такой, да как так, вроде я ее и знаю, да, вроде все понятно, а тут на тебя, она опять ухитрилась меня вот так сильно удивить. Вы как будто бы книга очень интересная, но закрытая, да, ему так хочется вас прочитать. И даже если вы открылись для него, он читает, он начитаться не может. А книга все не заканчивается и не заканчивается. Там все время какие-то новые сюжеты, повороты. И он такой, боже, она меня сводит с ума, с ней так не скучно, с ней так интересно. То есть вы женщина-загадка для него, да, и его мечта это вас разгадать, и его прям это все манит, завораживает, это как, знаете, детектив читать, ну, либо какую-то фантастику читать, ну, опять же, кто что любит. И он читает и начитаться не может. Мне вот такое идет, как постоянная жажда вас изучать, желание понять до конца, ну кто вы такая, что вы из себя представляете, как вы все время ухитряетесь его так сильно удивлять. Да, вот ни одна другая женщина его так сильно не удивляла. Все его бывшие, но они все были понятными, у них все то, что на лице, то и в голове, там прям совсем, знаете, скучно было. Ну, просто как табула раса, да, чистая доска, ничего, все ясно, все понятно, доска, да, деревянная, либо там керамическая, ну, никаких секретов, никаких загадок, да, все очень-очень понятно. Кому-то из бывших деньги нужны были, кому-то там, не знаю, что-то еще нужно было, а вас не понять, вы всегда разная, вы всегда странная, вы всегда загадочная, и это его очень сильно волнует. Даже больше, чем интимная жизнь, да, вот хочется вас разгадать, кто вы такая на самом деле.
Еще, мои хорошие, он всегда удивляется вашей доброте и умению быть великодушной, милосердной, проявлять заботу о других. Вот вы, скорее всего, такой человек, вы всегда там поможете человеку в нужде, там мимо бездомного животного не пройдете, там покормите, приласкаете, не знаю, там на передержку возьмете, либо отдадите, либо там ветеринарку отвезете. Он всегда этому поражается и думает, ну откуда у нее столько любви, столько заботы, столько ласки. И вот эти мысли, они немножко крамольные. Сейчас объясню почему. Потому что он очень сильно надеется, что если он вдруг там заболеет, либо какая-то беда с ним, не дай бог, случится, то вы тоже будете о нем заботиться и тоже будете проявлять свою доброту и милосердие. Он даже об этом вот кому-то рассказывает и прям чуть ли не хвастается, да, вот насколько вы добрый и открытый человек, душевный человек. Вот это его прям любимый конек, да, он часто на него садится и начинает кому-то по ушам ездить, не понимая, что люди могут завидовать, не понимая, что люди могут даже как-то негативно настраиваться на вас. Особенно если он там вас перед женщинами расхваливает, рекламирует. Особенно если эти женщины имеют на него виды, либо это родная женщина, то может быть ревность очень сильная, да, сам провоцирует эту ревность. Так, еще вы его зацепили своим умением учиться, обучаться. Вот несколько раз такое было, что вы за что-то новое, совершенно неизвестное брались и очень быстро этому учились, либо очень быстро достигали каких-то невероятных результатов. И он такой, блин, как так? Ну как она это делает, да? Почему она это может, а все остальные люди там, да, не могут? Я так не могу, почему она это может? Он даже, знаете, в каких-то моментах как снисходительно к вам относился. Ну, типа, я тебя научу, я тебе объясню, либо не лезь, все равно не поймешь. А вы понимали. Вы потом со временем начинали разбираться, либо делать лучше, чем он. И он такой, да блин, да как так, да что такое, я не понимаю. Но опять же, он не завидовал, он наоборот радовался. Радовался, что такая женщина умная, во всем разбирается, высокий интеллект, все может на лету схватить, легко обучаемая, руки из правильного места растут. Кстати, вот по поводу рук. Не знаю, вы ему что-то готовили, что-то он кушал, что вами было приготовлено. И это просто вот мать ешь. Он до сих пор это вспоминает, до сих пор облизывает. Либо постоянно просит, чтобы вы это готовили. Вот прям так ему угодили по вкусовым рецепторам, его прошлись, там прям погладили, нагладили их. Ой, у мужчины вот когда думает об этом, сразу слюноотделение начинается. Вкусняшка. Это была какая-то вкусняшка. Даже если там, не знаю, борщ ему приготовили, это была вкусняшка, которую он никогда раньше не ел. Вот именно с такой вкус, да, насыщенный, там, богатый вкус. Что вы что-то там специфическое добавляете. Вы, кстати, поделитесь в комментариях, если не жалко, какими-то вот секретиками каких-то ваших короночек, да, коронных блюд. Потому что мужчина тут ел, и он готов, не знаю, есть это 24/7, потому что это безумно вкусно, потому что он прям удовольствие получает, кайфует от того, что он кушает вашу еду, вашу вкусняшку. Да, кто-то из девочек прям очень сильно мужчину зацепил именно едой. И он такой, где бы он ни был, он летит к вам, лишь бы покушать то, что вы приготовили. Так, еще. Зацепили вы себя таким вот как поведением, либо это часть вашего характера, что вы абсолютно независимая женщина. Вы не терпите над собой контроля. Вы никого вот не ждете, что вот придет и спасет. Да, я вот бедная несчастная девушка, я жертва. Приди, сильный мужчина, защити, спаси. Нет, вы никогда на такое не пойдете. Если вам нужно забить гвоздь, господи, да, у вас там, наверное, целый набор инструментов, да, вы все можете сами. Может, даже его как-то обижало это в начале, что вот вы не позвали, там лампочка перегорела, у вас стремянка, вы полезли, выкрутили, вкрутили, а его не позвали. Либо там что-то нужно починить, вы такая раз там помастерила, починила, лучше, чем новенькая. И он такой, блин, какая крутая, все может, да, все может, независимая. У него таких женщин, я уже говорила, да, не было. Наоборот, были женщины, которые из него веревки пытались видеть. А он прям очень свободолюбивый, и он прям очень тонко чувствует, когда им пользуются.
Для него это прям очень болезненно было. А вы вот прям совсем его не зовете, никуда не привлекаете, сами все делаете. С одной стороны, как мужчине обидно, да, ну потому что я же мужик, это я должен делать. А с другой стороны, он прям восхищается этим, что вот независимая. Может, он вам там пытался сказать что-то, там, не одевай там какие-то вещи откровенные, либо на его взгляд откровенные. Типа, я ревную, мне некомфортно. А вы ему сказали, не нравится, он бог, вон порог, иди отсюда. И он такой, ничего себе, не боится меня потерять. Крутая женщина, с характером такая, горячая штучка. Вы вот в его глазах какая-то инопланетянка, любимая, да, самая любимая инопланетянка, но вот не от мира сего. Это его, конечно, очень волнует, это его обезоруживает, куражит, но с другой стороны, это иногда его пугает. Особенно его пугает ваше умение читать его мысли. Не успел он что-то подумать, а вы уже прям почувствовали, да, и вы ему такая в глаза. То есть все. И он такой, как ты узнала? Да как ты могла узнать? Вот правда, мужчина одно время даже, наверное, боялся, потому что было ощущение, что вы читаете мысли. А я думаю, что тут немножко другое. Вы женщина очень наблюдательная, у вас высокий интеллект. И мужчина такой у вас, да, у него все на лице написано. Даже когда он о чем-то думает, вы уже по выражению лица понимаете, о чем он там думает, что он такое задумал. А вот еще его фобия, ну, либо его такое, знаете, определение, он считает, что вы ведьмочка, что вы там насквозь видите не только людей, но и какие-то вещи, предметы. То есть можете определить, что хорошее, что фуфло. Там, допустим, любой там прибор, агрегат, гаджет. Вы такая, вот это плохое, а вот это хорошее. И он такой, как ты это понимаешь? Там смотрит, например, отзывы и такой, блин, как она это узнала? Ну откуда, да? Откуда у нее эти способности? Точно ведьмочка. Иногда ему, наверное, кажется, что вы его приворожили, либо украли его душу, украли его сердце. И теперь он ваш вечный пленник. Но ему не хочется уходить, прям совершенно не хочется. Наоборот, он очень боится, что это вы его прогоните, что найдется какой-то бравый мужчина, который там гораздо лучше, чем он, там сильнее, красивее, богаче, и что вы можете его попросить на выход с вещами, причем совершенно с таким вот каменным лицом, и он не сможет вас уговорить остаться. Ну, чтобы он смог остаться рядом с вами, очень этого боится. Ему хочется вас чем-то к себе привязать, но получается обратно, он сам к вам еще больше привязывается. И знаете, девочки, я так скажу, вам с этим мужчиной нужно больше разговаривать, причем разговаривать обо всем. Обо всем. Он ведь у вас учится, а во-вторых, эти разговоры, они действительно будут вас сближать. Сближать еще сильнее, еще больше. Ну, понятно, что когда в паре люди, они особо не стремятся к разговорам, они больше стремятся там, к нежности, к близости. Но вам лучше еще и разговаривать, почаще разговаривать и разговаривать на равных. Понятно, что вы умнее, чем этот мужчина, но старайтесь вот прям снисходить до его позиции, разговаривать на равных. Это здорово ему будет помогать, и это здорово будет укреплять ваши отношения. Ну, зацепили вы его, конечно, по всем сферам, и тут такие крючки, и он рад этим крючкам, понимаете? Бывают вот мужчины, они против, они такие, она меня зацепила, она меня приворожила, а этот, наоборот, рад, он ходит как блаженный, улыбается и молится на то, чтобы вы не потеряли к нему интерес, на то, чтобы вы какого-то другого мужчину не встретили, а его не послали. И также, мои хорошие, я вижу, что мужчина, благодаря вам, ну вот, как я сказала, да, он у вас учится, он очень многое постиг, он очень сильно развился за это время, пока вы с ним рядом. И многие люди, которые его знали до, и теперь его встречают, ему удивляются, делают ему комплименты, а он вот у себя в душе, в голове понимает, что это все благодаря вам. Если бы не вы, то, возможно, где-нибудь там бы бухал беспросветно, либо с какими-то женщинами с низкой социальной ответственностью находился бы. А вот с вами он развивается, он растет, он к чему-то стремится, у него планы, у него мечты, у него реализация открывается. Но опять же, видите, да, вы его держите, вы его поддерживаете, на плаву его держите, не даете ему упасть. Ну, потому что без вас он точно бы упал. Он немножечко такой, знаете, ранимый и еще очень доверчивый. Доверчивый, падкий там, на лесть, на обман.
Вот, если бы не вы, конечно, ему бы туго было, и он это прекрасно понимает. Конечно, иногда ему кажется, что вы перегибаете палку в контроле, в каких-то, знаете, нравоучениях, но с другой стороны, он понимает, что вы не хотите над ним доминировать, он понимает, что вы не хотите его сломать, вы, наоборот, хотите сделать его сильнее. И за это он вам очень сильно благодарен. А еще я вижу, что в будущем, девочки, он будет кормить вас конфетами. Видите эту огромную конфету? Она же как на рыбу похожа даже, да, хвост такой, как золотая рыбка. Может, это какие-то леденцы, да, в форме золотой рыбки. Он вас в будущем будет кормить этими конфетами, но он об этом мечтает. Он хочет вас отблагодарить за все то, что вы для него делаете, сделали, еще будете делать. Потому что, ну, человек все-таки он благодарный. И для него, еще раз говорю, родители столько не делали, сколько сделали вы за тот срок, пока вы вместе. Кто-то прям совсем недавно вместе. А кто-то еще даже не вместе, а только лишь познакомился. А вы уже ему многим помогли. Вы уже ему на многое глаза открыли. Вот, он мечтает накормить вас конфетами. Ну, это благодарность, исполнять ваши мечты, дарить вам радость. Он об этом мечтает, он сам себе вот слово в этом дает. Может, он вам уже тоже это слово дал. Но главнее, конечно, то, что он сам себе там решил. Потому что разные люди бывают. Одни говорят, язык без костей, можно наговорить что угодно, а по факту действия человека нет. А этот как бы и сам себе слово дал, и вам либо сказал, либо еще скажет об этом. То есть мечта вас отблагодарить за то, что вы его там не бросили, не оставили, в него поверили, за то, что вы ему помогли, многому его научили. Ну, я вижу, что вы хорошая пара. Немножко, конечно, похожа на женщину-лидера и ведомого мужчину, но с другой стороны, такая пара имеет место быть, да, ничего в этом плохого нет. Не всем же быть смелыми, да, не всем же быть умными, не все же могут вот прям, знаете, быть гениями. Ну, вот у вас такая пара. Мужчина учится у вас, а вы его на ноги ставите, а вы ему путевку в жизнь даете, а за это он в будущем будет кормить вас вот этими конфетами. Вам будет сладко и приятно. Хорошая отсыпка. И знаете, еще такую вещь скажу. После встречи с вами этот мужчина просто категорически стал избегать других женщин. Может быть, раньше для него казалось нормой иметь там женщину, девушку, жену и плюс еще там любовниц 10 штук, то сейчас вот он такой: не-не-не, фу-фу-фу, нет, вообще не интересно, вообще такого не хочу. Вы ему прям все потребности закрываете. Даже если у вас еще не было интимной близости, либо у вас не так часто, как, например, там, мужчине хотелось бы, но вы закрываете, вот к другим не тянет, вообще интереса нет к другим женщинам. И эта тенденция, она, я так понимаю, нацелена на всю вашу дальнейшую совместную жизнь. То есть, ну, как гулять, изменять точно не будет. Ну, разве что его кто-то поймает, по голове ударит и там изнасилует. Да? Разве что в таком ключе. А так, чтобы пойти кого-то завести, с кем-то там крутить романы, нет. Зачем ему объедки, если у него есть вот такой пир в виде вас? Нет, такого точно не будет. Мои хорошие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.